Кого? Я жука, як він орехи їсть. Та видно, що. Оливье. Ну, будешь оставаться. Кнопа, не мешай, уйди с кадра. І я не знав, що вони їдять. Глянь, як я звущив. Я вчора мучився їх вущив. Глянь, як він витащив повністю. Жук, я зараз винесу, будеш мені орехи вущити. Кнопа, не маячь перед камерою. Обалдеть. Давай, собирай быстрее, пока він всі не поїв. Йому, походу, нравиться, аж плямка. Шкарлупу геть. Все, він шукає ще. Кнопа. Жук, как орешек. Что там делаешь? Там уже нема ничего. Откуда ты знал? Признавайся, откуда ты знал, что они съедобные? Опа, кнопа нашла. И цепи тоже, да? Ну, она что-то шкарлупу перегрызает. Что там нема ничего? А, не, он есть. Кнопа, как это ты получила это? Потеряла. Жук. Топчи. Опа, калитка хлопнула. Кто-то пришел. Кто там, Жук? Кто там? Кто там? Иди сюда. Это позавчера ходила 2 наборщика. За каждую точку просила по 75 гривен. А это маленькая ребенка. Выставила службу видео, что сказала, что в школе службу, как он бегом смотрел. Незаконно. За свою точку. Через чего им денег надо давать? Через чего деньги надо давать им? Ну, за каждую точку, за печку, за котел, за кольцо, за 3 точки. Ну, это сейчас стоит уклад. Поле каждый год. Жук, вкусно тебе. Блин, капец, как я разгрызаю его. Жук, кнопа сейчас, доедай. Цепай, вон возле пальца остался. Жук. Иди собирай. Все, теперь в шпайки собирай и выкидай.
У тебя что тут получается? А? Что за тут на... Куда понесла? Это его вообще спекла. Кнопка. Ты бегаешь с орехом во рту. Иди сюда. Я сейчас за тобой гоняться буду. Жук, ты пока лазишь, блин. А он все орехи пожрет. Вкусно тебе? Где-то целый спионерил. Жук, иди забирай. Жук. Иди. И вот она еще влезла. Не выгрызается, походу, свежий, да? Ладно, все. Достаточно.